Добрый день, мои хорошие. Я продолжаю с вами свою беседу. Зовут меня Ната. Я преподаватель русского и английского языков. И сегодняшняя моя тема – птицы. Колибри. Мы возьмем такую маленькую птицу, как колибри. Значит, колибри – самая маленькая птица на Земле. Kalibrilər yeryüzündəki ən kiçik quşlardır. Живут колибри в Америке, в местах, где rastут цветы. Amerikada çiçəklərin bitdiyi yerlərdə yaşayır. Эти удивительные птицы питаются цветочным нектаром. Bu heyrətamiz quşlar çiçək нектары ilə qidalanır. Они могут делать это на лету, зависнув над чашечкой цветка. Onlar gül fincanı üzərində gəzərək bunu tez edə bilərlər. Сейчас я вам покажу рисунок. Вот, как у меня на рисунке, да? Свое гнездо колибри плетут из травинок и веточек, а размером оно со скорлупу от грецкого ореха. Kalibrilər yuvalarını ot və budaqlardan toxuyurlar və o qoz qabığı boydadır. За секунду эта птица делает 80-100 взмахов крыльями. Bu quş saniyədə 80-100 dəfə qanad çırpır. И теперь мы возьмем вот эту книжку, да? Значит, мы сказали, что за секунду эта птица делает 80-100 взмахов крыльями. Итак, колибри. А вы знаете, какая птица самая маленькая? Это колибри. En küçük kuşun ne olduğunu bilirsiniz mi? Bu kalibridir. Это колибри. Длина ее тела от 5 до 20 сантиметров, а вес от 2 до 20 грамм. Из всех птиц только колибри умеет lетать назad. Bədəni 5 ilə 20 santimetr arasındadır və çəkisi 2 ilə 20 qram arasındadır. Bütün quşlardan yalnız kolibri geriyə uça bilər. Она очень быстро машет крыльями и перемещается. Qanadlarını çox tez çırpır və hərəkət edir. Как на рисунке, да, здесь? Вот. Перья у птицы яркие, переливаются на солнце всеми цветами радуги. Quşun tükləri parlaqdır. Günəşdə parıldayır və göy gürşağının bütün rənglərindədir. У нее длинный сильный клюв и сильные крылья, а лапки короткие и слабые. Uzun nazik dimdiyi və güclü qanatları var. Ayaqları qısa və zəifdir. Они не нужны для ходьбы. Ведь колибри почти все время летают. Onlar gəzmək üçün lazım deyil. Çünki kolibrilər demək olar ki, hər zaman uçurlar. Питаются птицы нектаром и мелкими насекомыми. Quşlar nektar və həşəratlarla qidalanır. Ну а теперь давайте выполним задание. Здесь как двигаются эти животные, да? Проведи линию и соедини каждую картинку с правильным ответом. Плавает, бегает, летает, ползает, прыгает. Плавает рыба, бегает страус, летает птица, ползает змея, а прыгает лягушка. Это вот так надо было выполнить. Второе задание. Расскажи, что изобразил художник. Используй слова «за», «над», «под», «возле». На этой картинке художник изобразил полянку. На полянке мы можем видеть летающих
летающих над цветками бабочек. Возле полянки видны деревья. Под травой растут мелкие цветочки. Над цветком мы можем видеть, как птица колибри зависла над чашечкой цветка. Ну вот что-то такое можно было, да, сочинить. Вот такое что-то. И здесь поставь себе оценку. Вот такое что-то. Ну, на этом у меня все, мои хорошие, да. Мы сегодня с вами разобрали такую птицу, как колибри. Увидимся в следующих моих видео. До свидания, всего хорошего.